Красная поляна. Водопад Поликаря и цирк 2. Маршрут к водопаду Поликаря начинается после первой очереди канатной дороги от курорта Красная поляна. Здесь канатная дорога расходится влево к водопаду Поликаря, прямо в цирк 2. Тропа почти все время идет вверх, но не круто. Маршрут живописный, сначала по лесу, потом среди цветов. Вскоре открывается и красавец-водопад. Последние метры идем вдоль ручья по камням. Ручей небольшой, многие его перепрыгивают. Подойти близко к водопаду непросто, но это преграда не для всех. Ну а назад на канатке. Пересаживаемся и снова вверх в цирк 2. Любуемся панорамами. В конце дня на заключение понес нас черт на восхождение на черную пирамиду. А это уже ниже, на одну очередь канатки. Еще ниже отсюда есть водопад Медвежий, но дождь помешал нам его посетить. Ну вот и все, спустился. Это было в августе 22 года.